Сегодня Блиц Миша, и у нас актер озвучивания Сергей Чихачев. Здрасте. Как ты поживаешь? Прекрасно. Как то прекрасно. Может, мясо? Да. На что последний раз ходил в кино? Можно я повтыкаю сейчас 5 минут? Знаете как, я в кино каждый раз засыпаю. Меня вырубает в зале. Вот причем хороший фильм, плохой фильм, с кем бы я не один. Я всегда в середине фильма проваливаюсь, поэтому мне очень трудно, я вынужден их, пересматривать эти фильмы потом, и мне очень трудно знать название. Я не помню, как называлось то, на что я ходил последний раз. Это было месяца 3 назад. Но я помню, на что я хочу сходить. Это я хочу посмотреть. Сейчас такое Рождество, мне кажется, для двоих это называется. Мы писали такая рождественская, очень теплая комедия. Я хочу посмотреть, что получилось. В работе было очень здорово. Как насчет видеоигр? Как в том анекдоте, что конкретно вы имеете в виду, Михаил? Играете? Я, поставил себе Jedi The Fallen Order и пытаюсь теперь играть в него. Но теперь, кажется, я встал перед необходимостью, точнее, передо мной встала необходимость приобрести новую видеокарту. Да. А я, когда полез смотреть видеокарты, выясняется, что они не работают уже с этой, понимаете, мамой и с этим процессором. То есть, кажется, речь идет о замене компьютера. Таким образом, простейшее желание поиграть в игрушку, в общем-то, не самую дорогую в мире, обойдется мне теперь, как вы сами понимаете, во сколько. Вылетает она, черт побери, не тянет. Может, в театр? Да, конечно. В театре прям все время, да. 16 декабря мои хорошие приятели, братья Бледные, Илья и Филипп играют замечательный спектакль. Придите туда. Я в этом... Я не бенефициар, я от чистого сердца вам советую. Какой музыкальный альбом впечатлил за последнее время? Миш, у меня все музыкальные пристрастия, все предпочтения сложились, честно говоря, еще примерно в районе конца школы и начала студенчества. Вот с тех пор какое впечатление? 20 лет. Phantom Antichrist, вот креаторовский, прекрасный вышел. После него был еще один, но он был чуть слабее. У креатора что не выходит, прямо такая красота. Прямо, пусть не подслушивают Purpose Player, они все-таки уже чуть-чуть так, уже старенькие. Поездом или самолетом? Поездом. В купе и спать. Спать прямо. Чем дальше, тем лучше. Очень люблю поезда. Водишь? А то. Мороженку будешь? Господи, кто ему дал список вопросов? Нет, спасибо, на улице минус 100, не буду никакой мороженку, спасибо. Самое впечатлившее путешествие за последнее время? Я не могу сказать, что меня что-то прям впечатляет. Во-первых, я не езжу сколько ты. Значит, судя по твоим этим, я не знаю, давайте зададимся вопросом, дорогие зрители Мишиного Инстаграма, где он берет бабло на свои путешествия? Я вот в Фейсбуке захожу, Миша Тревел, сегодня мы в Андалусии, хорошо, зашел завтра, Миша Тревел, сегодня мы на Новой Земле. Михаил, откуда деньги у тебя на путешествие? У меня впечатление, что все зарабатывают на путешествиях, кроме меня. Я не могу, понимаете, ездить раз в день в какое-то путешествие. Взял, разбередил меня, проклятие, разбередил. Поешь? Да, иногда, когда приходится мне пароль, пою. Салат оливье с колбасой или мясом? С мясом это столичный. Давайте-ка не... Оливье с рябчикой, как мы знаем. Да оливье любой хорош. Бывает, что, вот сами знаете, Новый год. Идешь по гостям. Бывает, что за 5 дней 10 гостей обидишь. 10 вариантов оливье. Все хороши. С колбасой, с мясом, понимаете, с птицей, какой хошь. Отлично, спасибо. Спасибо, Михаил.